Смотрите новости на Бтб. Здравствуйте. Канцлер Германии Ангела Меркель, президент Франции Франсуа Олланд и президент Украины Петр Порошенко настаивают на скорейшей встрече трехсторонней контактной группы. Это позволит продолжить реализацию Минских договоренностей. В телефонном разговоре собеседники отметили, что с 9 декабря количество обстрелов на востоке Украины уменьшилось. Однако отвода войск и тяжелого вооружения, закрытия границы и освобождения пленных не наблюдается. Немедленного решения также требует гуманитарная ситуация на востоке. Петро Порошенко сообщил, что в ближайшие дни украинская власть направит пострадавшие районы необходимую помощь. Однако для ее доставки и распространения нужны механизмы трехсторонней контактной группы и сотрудничество с международными организациями. Ангела Меркель и Франсуа Уланд отметили, что Украине необходимо ускорить процесс реформ, чтобы активизировать международную помощь. Принятие программы действия Кабмина продемонстрировало единство всех ветвей власти. Об этом заявил президент Петр Порошенко во время встречи с премьер-министром Арсением Юцуником и председателем Верховной Рады Седьмого Созыва Александром Турчиновым. По словам главы государства, эта неделя станет решающей для принятия законопроектов, необходимых для внедрения реформ и формирования бюджетного процесса. Также необходимо внести законодательные изменения и принять соответствующие постановления Кабмина для предоставления гуманитарной помощи Украинцам, остающимся на оккупированной территории. Следующая неделя также будет определяющей для подготовки и принятия пакета законов, сопровождающих реформы. Мы посвятим ее бюджетному процессу. Я также хотел заверить, что и с точки зрения бюджета, и с точки зрения первоочередных расходов, и с точки зрения налоговых новаций, и с точки зрения внесения изменений в бюджетный кодекс, и с точки зрения проблем дерегуляции, нам необходимы четкие, скоординированные действия на следующей неделе на наступному тижні. Европейский инвестиционный банк выделит Украине 200 миллионов евро, которые направят на восстановление Донбасса. В первую очередь, систем жизнеобеспечения инфраструктуры региона. Об этом накануне заявил вице-премьер-министр Украины Геннадий Зубко. Кредитное соглашение подпишут в ближайшее время. Чиновник также отметил, что на эти цели правительство в ноябре выделяло 375 миллионов гривен. 150 миллионов на восстановление инфраструктуры Луганской области, остальные для Донецкой. Контролировать и использование средств будут будут местные общины. Именно они самостоятельно определят объекты, на восстановление которых нужно направить средства в первую очередь. Украине приветствуют утверждение Конгрессом США закона о поддержке украинской свободы. Об этом заявили в отечественном МИД. Документ предусматривает возможность предоставления нашей стране военной техники и услуг, в том числе противотанкового вооружения, радарных систем для борьбы с артиллерией, защищенных средств связи и обучения украинских военнослужащих. На эти цели Госдепартаменту США выделят 350 миллионов долларов. В бюджете Соединенных Штатов выделены также средства для предоставления Украине технической помощи в сфере укрепления энергетической безопасности. Конгресс США уже направил законопроект на подпись президенту Бараку Обаме. Но тем временем террористы продолжают нарушать режим прекращения огня. За минувшие сутки они семь раз атаковали позиции сил АТО, используя минометы и стрелковое оружие. И трижды открывали огонь по Донецкому аэропорту. Боевики обстреливали населенные пункты Фрунзе и Чернухина в Луганской области, а также Орлову Ивановку в Донецке. Тем временем силы АТО проводят контрдиверсионные мероприятия и операции по борьбе с бандитизмом на освобожденных территориях. А также проверяют размещение обеспечение личного состава, наличие состояние вооружения и техники. Боевики продолжают накапливать ресурсы для дальнейших боевых действий. При этом проводится мощная кампания по дезинформации, чтобы замаскировать этот процесс. Рассказывая об отводе артиллерии, уменьшении количества так называемых ополченцев, террористы укрепляют свои позиции, решают вопросы обеспечения зимним обмундированием, топливом, боевой техникой и боеприпасами. По данным группы информационного сопротивления, в выходные из России прибыло как минимум 40 машин с топливозаправщиками. Террористы оборудуют новые блокпосты и позиции для артиллерии и бронетехники в западном секторе. На фланге у Дебальцевского плацдарма подтягиваются боевики из Янакиева и Макеевки. В район Вергулевки прибыли две ротные тактические группы российских военных. Также в выходные в Украину зашел российский артдивизион и мотострелковая рота в сопровождении автомобиля с обозначением ОБСЕ. В Красном Луче формируют новый батальон боевиков. Сегодня Московский суд рассмотрит две жалобы защиты Надежды Савченко, в этом числе на продление ареста. Об этом сообщил один из адвокатов, летчицы Илья Новиков. Надежда будет участвовать в заседании по видеосвязи. Защита летчицы также планирует сделать ряд заявлений после посещения Савченко в следственном изоляторе. Ночь на понедельник адвокат Марк Фегин призвал журналистов задать вопрос президенту России Путину о пленнице и пообещал приставу, кто решится на такой поступок. Напомню, накануне президент Петр Порошенко потребовал от силовых ведомств ускорить освобождение пленных. Москва угрожает Киеву проблемами, если Украина выполнит условия ассоциации с ЕС. В своей статье для независимой газеты российский премьер Дмитрий Медведев предупреждает, что ухудшение отношений между двумя странами в этом случае неизбежно, так как Россия будет защищать своих производителей. И из-за ответных мер Кремля украинская экономика будет ежегодно терять 33 миллиарда долларов. В своей статье Медведев пугает, что Украине придется пережить вторые 90 а на горизонте маячит дефолт. Дескать, Россия надоела содержать экономику Украины, поэтому Киеву придется платить по счетам. Также российский премьер пригрозил не пускать в Россию украинских гастарбайтеров. Медведев подчеркнул, что аннексированный Крым принадлежит России, а Донбасс территории Украины. В связи с этим он учит украинские власти, как вести диалог с сепаратистами и российскими наемниками. Ну а в Москве прошла очередная акция протеста учителей и врачей. Они выступают против реформ в системе образования и здравоохранения, которые предусматривают масштабные сокращения. Митинг проходил на самотечной площади Москвы. У входа были установлены рамки металлоискателей, рядом дежурили несколько автозаков. Всего собралось около двух тысяч человек за последние полтора месяца. Это уже четвертая подобная акция в российской столице. Врачи требуют остановить реформу здравоохранения, в ходе которой планируется ликвидировать ряд больниц и родильных домов. А учителя выступают против реорганизации образовательных учреждений. А результат вот этого вот э, геноцида профессии это увеличение смертности у нас показатели смертности выше чем в советском союзе продолжительность жизни ниже заболеваемость ниже детская смертность выше то есть можно сказать что реформа здравоохранения которая перманентно идет уже там почти четверть века что она давно провалилась как врач и как мама троих детей, я вижу, что никакой реформы, которые вот эти действия правительства Москвы называют реформы, это не реформа. Это погром и системы здравоохранения, системы образования. Вот. И, конечно, смотреть на это спокойно невозможно, потому что мы видим, что никакой альтернативы ни для наших детей, ни для взрослых не создается. Уничтожаются лечебные учреждения, ничего нового нет. В Новосибирске задержали группу людей, раскрасивших в цвета украинского флага монумент славы и памятник Ленину. За такой перформанс активистам грозит немалый срок. Если покраска танковый «Катюш» в сине-желтые цвета классифицируются просто как вандализм, то за символы батальона «Азов» могут инкриминировать разжигание национальной или религиозной ненависти. Недавно в России приняли закон, запрещающий демонстрацию символики организации, сотрудничающих с фашистами и нацистами. К ним в России носят и добровольческие украинские батальоны. Кафе с заложниками в центре города. В Сиднее исламисты захватили ресторан, внутри которого могут находиться до 30 человек. Террористы заставили пленников встать у окна и держать черный флаг с белыми арабскими надписями. Это дало повод предполагать, что кафе захватили террористы из исла... э, исламского государства. Однако полиция не подтверждает эту версию. На нападавших могут быть пояса смертников. Практически весь центр австралийского города эвакуирован. Полиция заблокировала террористов. Сейчас с ними ведут переговоры. После длительной осады пятерым заложникам удалось сбежать. По всему Сидную работают саперы. Террористы сообщили о четырех бомбах, якобы заложенных в городе. На этом у меня пока вся информация. Оставайтесь на БТБ. До встречи.